Да, сегодня 13 апреля, вербное воскресенье. Я и мои друзья, среди которых было много бывших сотрудников милиции, пришли защищать наше управление внутренних дел городское от сепаратистов. Учитывая, что захватывают все управления городские, районные, на Донеччине, мы работники, которые находятся на пенсии, пришли защитить наше родное Что говорить, как бы акция была полностью мирная. Вот. Атрибутика, украинская, пели После примерно двух часов нашего нахождения там от исполкома городского Мариупольского, который захватили сепаратисты, невзирая на уговоры работников милиции, двинулась вооруженная толпа сепаратистов в количестве 200 человек. Подойдя к управлению внутренних дел с крыком «Беркут, Беркут», нас начали забрасывать камнями, все были сбитыми, слезоточивый газ. Драка продолжалась минуты 3-4. С нашей стороны очень много людей пострадало, нас было человек 50. Вы видите все на моем лице. Очень много прошло наших сотрудников, бывших тоже, я думаю, по больнице, людей, которые представляли просто проукраинские настроения. Очень много времени зашивали буквально трех пожилых людей, которым лет по 60. Кому они не угодили, они знают. Более того, я вам скажу, как сотрудник милиции, который про... жил в милиции 26 лет и проработал в уголовном розыске в отделе по препятствиям организованной преступности. Значит, я видел этот контингент, это криминальный элемент, криминальный. Вот. Который просто сейчас за деньги идет и выполняет свою грязную работу. То есть у них нет никаких целей, я там спрашиваю, а они говорят, я говорю, за что вы боретесь, за свободу? Говорю, за какую свободу? Ну, идя получить невозможно. Агрессивно настроенные люди, вот, которые отрабатывают свои деньги. Больше я ничего не могу сказать. Скажите, пожалуйста, а сколько было там потерпелых? Ну, при мне где-то в нейрохирургию горбаницы номер 5 было доставлено порядка 10 человек. При мне. В скорой помощи подвозили людей. У всех были, как правило, э, рубленные, нешибленные, рады, головы. Всем как бы, зашевеливали. Ну, вы будете продолжать отстаивать свои Как патриот города Мариуполя, как патриот Украины, я буду отстаивать. Насколько мне известно, вам удалось отстоять райвидок? Нет, это не райдел, это было управление внутренних а, дел. Городское управление внутренних дел. Да, управление внутренних дел. Да, отстояли, как, хоть вот в ходе вот этой произошедшей массовой драки с использованием прутов, дубинок, всяких подручных средств, камней. Ну, мы бы дали отпор э, сепаратистам. Мы бы опять отодвинулись на свои исходные, которые рубежи находятся в Мариупольском городском союзе. Чи вы будете продолжать бороться за ваше место? Как патриот Мариуполя, патриот Украины, я буду продолжаться и буду бороться. За свободу Украины, за ее целостность, за ее независимость. Потому что это моя родина. Я здесь родился, вырос и хочу жить в своей стране. Спасибо. Дайте, пожалуйста, вашу руку. Спасибо.